Я страшно хвилююся. Так буде, то нормально буде. Я прийшла трошки погрітися з вами. Окей. І сказати, що це дуже класно те, що відбувається. І українське молоде мистецтво також за революцію. Я принесла вам поему. Не ваш! Ваша, да? Підтримуємо оплесками, друзі! Так холодно, холодно грати, пальці мерзнуть. Страна для дураков. Движение перекрыто по причине приезда императора. Толпа теснит легионеров, песни, крик, но лимузин закрыт. Объект любви не хочет быть объектом любопытства. Осторожно, осторожно. Еще ступеньки. Так и стоит. В пустой кофейне позади дворца бродяга-грек с небритым инвалидом играют в домино. На скатертях лежат отбросы уличного света. И отголоски ликования мирно шевелят шторы. Проигравший грек считает драхмы. Победитель просит щепотку соли и яйцо вкрутую, каждому свое. В просторной спальне позади дворца старый откупщик рассказывает молодой Гетере, как видел императора. Гетера же не верит и хохочет. Таковы прелюдии у них к любовным играм. Изваянные в мраморе сатир и нимфа смотрят в глубину бассейна, чья гладь покрытка лепестками. Императора босиком собственноручно кровавит морду местному царьку. За трех голубок, угоревших в тесте, в момент разделки пирога взлетевших, но тотчас же попадавших на стол. Испорчен праздник, если не карьера. Царь молча извивается на мокром полу под мощным жиром. Наместника. Благоуханье роз туманит стены, слуги безучастны, глядят перед собой, как изваяние. Но в гладком камне отражения нет. В неверном свете северной луны, свернувшись у трубы дворцовой кухни, бродяга-грек в обнимку с кошкой смотрят, как два раба выносят из дверей труп повара, завернутый в рогожу, и медленно спускаются к реке. Шуршит щебенка. Человек на крыше пытается зажать кошачью пасть.
ты мальчишкой бродобрей глядится молча в зеркало, должно быть. Грустя... быв намыленную голову клиента. Наверное, мальчик больше не вернется. Праздничная ночь, флаг в подворотне, схожий с конской мордой, жует губами воздух. Лабиринт пустынных улиц залит лунным светом. Чудовище, должно быть, крепко спит. Чем дальше от дворца, тем меньше статуй и луж. С фасадов исчезает лепка, и если дверь выходит на балкон, она закрыта. Видимо, и здесь ночной покой спасают только стены. В расклеенном на уличных считаниях посланник властителям известный юный активист. Известный местный кифарет, кипя негодованием, смело выступает с призывом императора убрать. На следующей строчке. С медных денег. Толпа жестикулирует, юнцы, седые старцы, зрелые мужчины, знающие грамоте гетеры, единогласно утверждают, что такого прежде не было, при этом не уточняя именно чего такого. Одна хвилина, я вам страшно вдячна, спасибі. Царь появляється, вожди встають і потрясають коп'ями. Улыбки, об'яття, поцілуї. Царь слегка смущен. Бродяга грек зовет к себе мальца. О чем они болтают? Кто вот эти? Ну да, благодарят его. За что? За новые законы против нищих. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, братя, молоді. Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, брать.
Батя у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми братя козацького роду. Слава Україні! Україна! Я люблю вас, дякую. Таня, Таня, друзі, ваші оплески. На жаль, на зараз 3 хвилинки нам треба буде на те, щоб переключити апаратуру. Велике прохання, друзі, не розходьтеся.